Здравствуйте, дорогие рукодельницы, мои любимые подписчики и гости канала. Вы, наверное, потеряли меня, у меня уже почти 2 недели не было никаких видео. Я просто лежала в больнице 10 дней, мне сделали операцию, я и сейчас еще езжу через день на перевязке, поэтому не так часто у меня и сейчас будут видео. Но я решила все-таки хоть что-то сделать. Я тут смотрела видео на канале, на который я подписана, одной девушки, которая делает замечательные поделки. И вот увидела у нее такую идею сплести из джута такую косичку, ну просто обычными воздушными петлями. Я на ее канал оставлю ссылочку, если вам захочется какие-то поделки посмотреть. Добро пожаловать, я думаю, она не будет против. И я плету вот такую вот косичку, или не знаю, как это называется. Так что сделала и буду с ней рукоделить. Сделала целый клубок. Но это я в больнице, если честно, мне совсем было нечем заняться, поэтому я там вот занялась вот этим. Но это недолго на самом деле. Если честно, я в интернете посмотрела, мне очень понравились филигрань из джута. Поэтому я решила попробовать, думаю, а вдруг из джута можно не только филигрань, но и вот что-то по ткани, по текстилю сделать интересное. Вот так вот обрезаю пока что, просто вот на ту длину, которую мне надо, затягиваю, и оно не расползается. Вот так буду пришивать. Но сначала я хотела вот с этой стороны, с обратной, с изнаночной, хочу укрепить. Я, помните, если серпянку купила и очень ею довольна, и я вот этой серпянкой просто вот проклею. Это из строительного магазина сетка для шпаклевки стен под покраску. Я просто ее вот сюда наклею для того, чтобы это у меня все было плотненькое. Здесь срежу лишнее. И беру еще совершенно любой совершенно кусок ткани ненужный. Просто сзади я его вот так вот закрою серпянку. Потому что я уже по своему опыту знаю, что серпянка немножечко клеем мажет машинку и затрудняет движение ткани. Потому что она начинает подлипать немножечко. И закрепляю ее и буду пришивать уже как бы на основу из серпянки и вот этой ткани. Так, беру вот этот свой кусочек, который я отрезала, и вот так вот зигзагом буду пришивать на машинке. Пристрочила и точно так же начинаю по кругу вот так вот пришивать свою дальше эту косичку. Пришиваю просто по спирали свою косичку, без всяких проблем. Натяжение верхней нитки у меня на 7 стоит, длина стежка на 4. Девочки, я в связи с настоящими политическими событиями, которые сейчас происходят, хотела бы выразить поддержку всем, кто сейчас находится в тяжелой жизненной ситуации, в опасной для жизни ситуации. Я всем очень сочувствую, за всех переживаю. И всем желаю мира и добра. У меня канал про рукоделие, поэтому в комментариях я бы попросила на политические темы не ссориться, не спорить, потому что есть правила. Если не хотите ссор и споров, не говорите о политике, религии и спорте. Давайте о рукоделии. Посмотрите, что получилось в результате. Вот такая красота. Я не знаю, заметно или нет, я пришиваю золотистыми нитками, вот такими. Они какие-то металлизированные, но они такие тоненькие очень. Но вот так вот видно, когда в натуре, я не знаю, показывает ли камера. У меня такие нитки еще и синие, и зеленые, можно попробовать. Вообще можно обычными, конечно, в тон подобрать. Либо, если вы какие-то растительные орнаменты будете так делать, то цветные, там красные, зеленые, синие. По-моему, очень симпатично. Я так продолжу, а потом вам покажу, что получилось. Посмотрите, что получилось. Какая красотища. Но видите, немножечко так как-то подгибаются
эти крылышки, они как-то с вмятинами такими получились. Поэтому я просто решила прогладить, чтобы, я думаю, что если снять напряжение со швов, то это все уйдет. И я права, все ровненько. Теперь я беру кусочек мебельного образца такого же размера. У меня все это 22 на 22 сантиметра. И прострочу все вместе, складываю лицом к лицу, прострочу все вместе, но только 3 стороны. Вот, прострочила, срезаю уголочки и выворачиваю на эту сторону, на лицевую. Я хочу сделать подставку под горячее. Вот уголки выравниваем, выпрямляем. Она уже плотненькая такая получается, но я хочу еще немного ее уплотнить. Я хочу внутрь вставить картонку. Я уже вырезала. Я надеюсь, что она подходящего размера. Так и есть. Она сюда хорошо залезает. И мне осталось только вот зашить вот эту часть верхнюю. Я решила, что я зашью от руки. И вот зашиваю. На самом деле у меня на эту подставочку ушло, ну, не больше 2 часов. Да я бы даже сказала, что меньше. Я все-таки еще на съемку отвлекаюсь. Там то кто-то позвонит, то еще чего. Вот, ну, а так вот достаточно быстро. Конечно, это при условии, что вот эта вот сплетенная у меня из джута косичка уже была готова. Но ее тоже не так долго, и у меня ее еще очень много осталось. Вот. Поэтому имейте в виду, может быть, вам подарок к 8 марта кому-то еще не готов и не придуман. Вот это хорошая и быстрая, и полезная вещь. И красивая. Зашила. Все у меня готово. Я уже потом подумала, что, может быть, можно было вот по периметру еще сделать вот такую штуку. Но уже сделала, неважно. И этот дизайн можно, декор, то есть не дизайн, декор можно использовать не только в качестве вот подставки под горячее. Я вот сделала еще, можно украшать ведь еще и вышивкой всякая. Вот очень хорошо смотрится вышивка. Я чуть-чуть совсем, видите, украсила, и то уже смотрится хорошо. Если вы сумку делаете, тоже очень красиво. Там, я не знаю, какая-то тесьма, может быть, или кружева. Кружева вообще с такими вещами, с натуральными, очень красиво смотрится. Поэтому имейте в виду, можно украшать как-то сумки красивые, косметички делать. То есть прикольно же получается. Если вам понравилась эта идея, это видео, ставьте лайк, пишите свои комментарии. И спасибо всем, кто досмотрел до конца.